Програму створено за підтримки Криворізького гірничо-промислового територіального управління спільно з державним підприємством криворізький експертно-технічний центр. І знову з вами Мікувалки. Всім В студии для вас работают Лера Федичкина и Ваня Пустовит. Сегодня поговорим о таком благородном деле, как труд. Говорят, что труд облагораживает человека, но смотря, что считать трудом. Интересно, вот что ты считаешь истинным трудом? Труд – это то, что люди делают на работе. А вот и не только. Внимание на экран. потом пылесоси. Надо что-то поливать. Трудиться – это или вырезать, или малювать, или что-то делать из дерева. Когда много людей работают, им трудно встает. Когда не моют посуду – это труд. Когда трудишься, ремонтируешь разные вещи. Труд – вода. Это когда в доме убираешь. Это из-за дивана? И это так важно, что она это так просто, просто так не может залишить. Тут это такое, еще, что мультики можно смотреть, можно полежать, можно поспать. Люди это знаете, много работы. А еще можно полечить тяжелый рюкзак. Он делает художество или работает, чтобы сделать металл. На пользу он тогда работает. К э, мебель делает и еще пиш, пишет на, на листочке или на компьютере. Когда люди что-то делают, помогают маме. Мы очень делаем очень очень сложную работу. Это когда едет на работу да, да, кто-то это... очень сильно труд... трудится ночью и приходит утром на работу. Когда человек трудится, то когда человек пред... предлагает какие-то усилия. В, в огороде. Труд это когда человек что-то строит. Труд это когда человек трудится, моет полы, посуду моет, на работу ходит. Труд это когда человек что-то делает своими руками. Труд это когда устал, весь мокрый. Ну, что-то делать. Да, работа это тяжелый труд. Конечно, ведь еще нужно соблюдать дисциплину. Уж кто бы говорил, Лера. А что? Вот ты сегодня опоздала на работу на целых пять минут. У меня была уважительная причина. Я подбирала наряд. Все равно на работу опаздывать нельзя. Теперь знаю. Но хоть что-то же можно делать на рабочем месте, кроме работы? На этот вопрос ответят наши труженики. На работе нельзя там курить, лазить, там, потому что ты лазишь пальцами, а люди это едят. А можно, надо на работе, надо на работе делать то, что тебе сказали. Нельзя спать. Нельзя плаваться там. На рабочем месте нельзя отвлекаться. Нельзя на рабочем месте есть, когда у тебя работа. А то можно что-то сделать неправильно, клиент приехал и накричал, что, что, что сделали они неправильно. На работу нельзя опаздывать. На работе нельзя играться. Когда я шахтер, нельзя отдыхать, потому что под шахта может завалиться в любую минуту, а ты, а ты поел и не можешь бежать. И, и... И теперь уже раздают камни. На работе нельзя никогда и бегать. На работе нельзя болтать ногами. На работе не может надраться. Ногами болтать, для и еду. Не, не сидеть на, на диване. Нельзя на работе курить. нельзя играть игрушками. Нельзя на работе устроивать бомбы и, и, и отдыхать. И еще нам нельзя... Нам еще нельзя отвлекаться от работы. Когда начальник прочит что-то, не надо уходить домой. Пиво пить. На работе нельзя фастаться. На работе нельзя ковыряться на сумку. На работе можно работать. Можно покушать, можно, можно по помакировать. Там можно... Туалет и... кушать. На работе можно пообедать. Да, на работе да. нужно слушать командира. Если командир говорит, то это не делать. Начальник а не командир. Если тебе сказали сделать, то не надо отдыхать, а надо то делать. Ну, ну то можно -то... поставить, можно на дверь прицепить табличку, обедный перерыв. И там написать, сколько минут. И поесть. На работе можно, пока клиентов нету, нет. сесть и что-то почитать. И будет да. человек другую работу искать. Знаешь, Вань, вот меня всегда восхищают люди, которые не боятся опасной работы. То есть работники горячих цехов, монтажники высотники, пожарные. И как им не страшно? Да, это опасно, но они ведь проходят специальную подготовку. Это как? Каждый день рисковать своей жизнью? Быть готовым к непредвиденным ситуациям. Знать, как и что нужно делать в таких случаях. Думаю, главное не паниковать. Именно, когда знаешь, чего ждать, не так страшно. Но можно ведь выбирать безопасную работу. Можно, но и такую работу можно обезопасить. Как? Узнаем прямо сейчас. Безопасно можно сделать, ну, одеть хорошие тапочки, ну, не. и сапку невидимку. Одевают очки. Надо одеть маску и резиновые рукавички. Рукавицы одевают и шляпу, чтобы не удалила тока. Надо еще вызывать скорую помощь, и скорая помощь повезла. Знаешь, что я причинил ногу, ну и, и потом меня скорая помощь повезла, и, и, и мне ногу Ну Ну отлетать для хлеба. Можно вызвать скорую помощь, если у тебя в доме ходит пожар. Нельзя прыгать с высоты с дома нужно знать правила безопасности. Если вы в шахте, то надо, когда на вас падают камни, надо смотреть вверх и отойти, когда камни еще не упали. И надо быть осторожным, чтобы ничего не упало. Когда ты работаешь на строе, надо одевать шапку крепкую и рукавицы. Можно сделать такую специальную одежду железную, чтобы не удариться. Очки, Очки носить, носите. когда. Меняет лампочку, кто-то может кто-то упасть, а можно сделать ему батут, чтобы, чтобы не удариться. Треба одевать каску, вдруг какой-то каменец великий падет тебе на голову, и ты втратишь память. Ну, я думаю, они нас Одевают какие-нибудь костюмы, которые не пускают огонь к телу. Устроиться на работу, на хорошую, там, где ну, не, не опасно, чтобы ничего не обжечь, не поломать, не порезать. Наш рабочий день окончен. Всем желаем успехов и удовольствия от работы. Пока! Програму создана за підтримки Криворізького гірничо-промислового територіального управління спільно з державним підприємством «Криворізький експертно-технічний центр».